Всем доброе утро, раннее. Сегодня первый день лета, с чем я всех поздравляю. Я еду не открывать купальный сезон. На днях в социальной сети, в одной из групп сообществ Севастополя, я наткнулся на пост следующего содержания. История такая. Муж и жена бегают там, не знаю, по утрам, не по утрам, на Фиоленте. И они обнаружили, что кто-то вот недалеко от дороги, прямо где лесок начинается, кто-то накидал целую кучу автомобильных покрышек, мусора. И просят о помощи вывести это все дело куда-то, и непонятно было куда, то есть на какую-то утилизацию. Утилизация обычно платная. Когда я там себе резину менял, там то ли 100, то ли 150 рублей сдаешь за одно колесо. Вот. И я не прошел мимо, я захотел снять ролик о том, как я немножко помогу. Еще там люди собираются. Вот сейчас еду на эту встречу. Мы будем грузить покрышки по машинам и вывозить их на утилизацию. Автор нашел, договорился с компанией, которая поможет утилизировать. Вот. Хочу, чтобы месседж этого видео хороший пример заразителя, чтобы мы не насирали там, где мы живем, да или не живем, неважно. Я сам не местный, но я не насираю ни в родном городе, ни здесь, ни где бы я не был по делам. А то же все у нас жалуются, что вот страна такая хреновая, там. Давайте с себя каждый начнет и не будет засирать город. Хотя бы мы со своей стороны. То, что там правительство, чиновники и так далее, это уже другая история. Но если каждый не будет там выпил баночку чего-то в автомобиле, выкинул в окно, там окурки от сигарет, кто курит, еще что-то, просто донесите это до урны там. Если нет урн рядом, возьмите с собой. Тем более, если на машине. В общем, давайте. Еду я уже навстречу, подъезжаю к Фиолентовскому кольцу. Мы здесь договорились встретиться на 8 утра. Будет еще несколько машин. И начнем разминку. Подъехал я на Фиолентовское кольцо, пока здесь только автор поста, Роман. И он серьезно подготовился. Смотрите, какой прицеп. А вот все, кто собрался. Отличная помощь вот этого бусика. Что это у нас? Все, мы поехали грузить. Поехали грузить. Так, подъезжаем к этой куче. Добродетели мы. Первая партия, едем. Полный прицеп и салон у Романа. Сзади полный бусик у нас. У меня полный багажник и вот кое-что в салон еще поместилось. Just breathing, does God know it when you're kneeling? 'Cause when
Первую партию выгрузили, едем дальше. Скорее всего, за второй раз мы уже все вывезем. Все, мы почти справились. Осталось отвезти последнюю партию. Место очищено. Очищено! Ура! Спасибо. Все, мы справились. Грязно Ура! немного, но все-таки вам пожать руки хочется. Спасибо вам, ребята, большое. Все, мы закончили. Посыл ролика: не насирать и быть добрее. Давайте, всем удачи. Пока.